эта ситуация с Россией, она немножко напоминает анекдот двух гумарей, которые попали в грибную яму, и один другому говорит, на жены хвылю Так вот, Россия, она же уже потихонечку захлебывается вот в этом своем предательстве, в этом своем трудности, то, о чем Олег Сенцов сказал в последнем слове, да, вот, что большое предательство начинается с маленькой трудности. Я думаю, что эти его слова, как и вся его а, последняя речь на Куде и гимн, который они с Сашей пели, сюда. они обязательно войдут в учебники истории, и наши дети они будут расти на этом примере. У них будут эти герои. Я не знаю, зачем Россия создает нам героев. Надя Савченко, Сашу Боченко, Олега Сенцова. Ну, спасибо ей, наверное, за это. И я абсолютно уверена в том, что ребята не просидят тот срок, который мимо ним определил так называемый российский суд, потому что эта система не проживет просто столько лет. Она захлебнется в собственных фекалиях, и она сломается. Подтолкнем мы их к этому, ну, я думаю, что да, мы тоже немножечко подтолкнем. я очень прошу всем в общем, без редких движений, но все очень цивилизованные люди, да, и мы остаемся в рамках цивилизованного диалога. А, расскажите, пожалуйста, что здесь сегодня происходит? Здесь сегодня проходит акция в поддержку Олега Сенцова Александра Хочева. Вообще, -то, ну, наверное, как всегда в таких акциях, для нас это диалог с нашей собственной собственностью. И это напоминание себе, напоминание нашим детям, напоминание всему цивилизованному миру о том, что то, что принципиально отличает нас от России, это то, что мы не молчим. когда наших бьют, мы поднимаемся и мы выходим. И мы это планомерно доказываем уже два года, да, от России просто почему-то медленно доходит. Но я абсолютно уверена в том, что там э, все-таки есть большой процент э, нормальных, совестливых, честных, порядочных людей, которых однажды эта ситуация достанет. Есть, когда они сейчас э, напоминают мне людей в выгребной яме, которые стоят в ней вот так вот, да, и только нежены хлыбом, вот. А вот, вот эта хвыля этих собственных фекалий, предательства, трусов, она их потихонечку, из ну, вот И из этого болота они должны, должны себя вытащить. Олег Сумсов в предыдущем слове сказал о том, что большое предательство начинается с маленькой трудности. Вот. И э, мы сегодня вышли потому, что молчать это предательство, молчать это труп. Нам очень важно, чтобы мы могли смотреть в глаза нашим детям и говорить им, что мы не были трупами, мы не были бросились. Я надеюсь, что ребята будут знать об этих акциях, мы будут четко знать, что мы их не бросаем, мы с ними, мы обязательно что-нибудь, что-нибудь придумаем ожидаете а ли вы какого-то ответа ответ от Нет, территории? не ожидаем, во-первых, потому что его не будет, это общеизвестный вторых потому что он нам не нужен. Нельзя вступать в диалог с теми, кто вышел за рамки цивилизованного Нам уже не о чем разговаривать с Россией. Вот один из моих друзей сказал, что нам нечего предложить России, по смерти и одиночества. — А на, вот на вашем плакате написано русский, значит. Да. Это, относительно... это такой категорический императив, знаете, я, может быть, ну слишком категорично, но вот для русского, да, путь спасения ну, начинается русский, я имею в виду, ну, не, не этническую составляющую, да, а некую морально-этическую парадигму, да. Так вот, путь спасения начинается э, со стыда. Вот когда тебе стыдно, когда ты э, жесткий стыд за то что происходит сейчас в твоей страной вот тогда ты становишься на путь спасения. вот а пока этого не происходит ну тогда